Вот он сопит, уткнувшись в мишку носом. Бескрайний мир и необъятный космос. Мне хочется заплакать во весь голос. Прости мне, крошка, резкие слова. Вот он сопит, чертенок, не изъяна, не громкий вздох огромных океанов. И вроде просто быть спокойной мамой и громко океана целовать. Но где-то крикнула, а где-то наказала, или, похоже, с клочницей базарной. Орала это. Я кому сказала? И это, ты сведешь меня с ума. До трех считаю. Быстро взял и сделал. Но что ты ноешь, обтираешь стены? Я механизм незыблемой системы? Эти слезы. Не ругайся, ма. Смотрю в себя. Мороз бежит по коже. Неужто я тот беспощадный обжиг, из рук, что мягче прочих и дороже, должна его чему-то научить? Но жизнь течет и дарит нам нашивки рубцов и шрамов памятных ушибов. Искусство признавать свои ошибки. Вот тут-то я и трескаюсь в печи. Прости мне, крошка, злость и раздражение. Ты не пришел сюда, чтобы быть мишенью моей усталости и непростых решений. Ты здесь, чтобы в тебе искрился смех. И это важно нам понять обоим. Ты здесь, чтобы в тебе шумело море. Шепчу молитву, просто будь собою. А умка перемешивает снег. И это важно, как мой нежный лучик конючит, злится, просится на ручки. Я не умею правильнее и лучше. Не манекен с родительских витрин. Я берег твоих разных океанов. Учусь, как быть обыкновенной мамой, не сверх, не над и без приставки самой. Но быть твоей снаружи и внутри. Не делай так, как я тебе сказала. А делай так, как сердце говорит.